Всем привет! Сейчас у меня вот самое мое любимое время, когда Андрей повез Соню в школу, тишина, тут такой кипиш, когда мы ее в школу собираем. Аню выписали сегодня, на прием сходила. Сегодня у меня насыщенный день. У меня каждый день насыщенный в планах. До обеда я вот хожу ерундой занимаюсь, планирую, что мне делать. Сегодня погода хорошая, но не солнечная. Думала, если будет солнечная, пойду на участке поработаю, потому что мне надо тюльпанчики высадить. Декабрь уже почти середина, у меня тюльпаны не высажены. Но для них еще время есть, еще время терпит. Можно и попозже высадить. Но я жду погоду такую, чтобы она была очень-очень мега приятной. Было тепло, солнышко и ветер не дул. Вот тогда я работаю на участке. В другие дни я не работаю, потому что огородный сезон практически закрытый. И я подумала, что я время зря теряю. Можно же болтать и дела делать. Собрала всю посуду грязную. Сейчас надо будет включить. Вчера в огороде поработала, участок в порядок приводила. Вот эти горшки, которые разлетелись, собрала. Там кто-то писал, надо их в ряд выложить. Да, они у меня были выложены в ряд. Но их ветер потрепал, раскидал. Их сейчас убрала в другое место. Курьер звонит в Альберес. Сегодня у меня такой заказ большой. Так, курьер подъехал. Надо быстренько проверить. Ожидает. Чтобы не задерживать. Осторожно, стекло, хрупкий груз. Часто спрашивают, а где вы купили то, где вы купили это? Я обычно показываю и говорю, на Вайлдберрис. На Озоне выбор лучше, порой бывает, но, знаете, я уже привыкла, и курьер один и тот же. Кстати, первый раз вижу, чтобы текучки не было. Один и тот же курьер всегда и до дома. И прям вот на террасу кладут, на ступеньки. Потому что бывают большие вот такие коробки порой. Вот грунт она привезла, там оставила. Торф я купила для хвойных. Это светильник декоративный в виде камина. Была хорошая акция, но он буквально на 2-3 сантиметра не вмещается в камин Sony. Так, конечно, обидно. Было бы вообще здорово. Там имитация живого огня. Ну что, на батарейках, что ли? Боже, тут еще надо отвертку какую-то, крестовую, но микро-микро. А Андрея дома нету, я не знаю, где отвертки. Шикарно. Все. Сейчас покажу. Имитация живого огня. Прям по-настоящему. Ну, трещит, слышите? На телефоне очень тускло, а вживую это прям вообще супер. Я это оставляю. Это светильник. Вещь, конечно, интересная. Так, тут кнопочка отключения тоже есть, если что. Энергии будет есть очень мало. Работает, видите, от ноутбука даже. Ну, единственное, напрягает вот этот ничего. Придумаем что-нибудь. Так, что у меня тут еще? У меня тут на днях что-то с телефоном произошло. Я же каждый день снимаю по чуть-чуть и с опозданием ролики выкладываю. То есть мне же надо смонтировать. И представляете, у меня удалились вот эти файлы за последние 2 дня, по-моему, съемок. Я такая, что я буду показывать?
Ну вот, что я буду показывать. Ой, олень, олень, северный олень. Тоже акция. Обязательно нужно проверить тоже, потому что прелесть какая светящаяся. Ну-ка. Вот такая высота, сантиметров 25, по-моему. Ой, какая прелесть. Ну вот она, наша прелесть, олень. Ой, давно хотела вот оленя, такого красивого, большого, правда. Ну, на что денег хватило. Возле нашей елочки поставим. Я вам еще свою елочку покажу. Елочка у нас вот такая маленькая. Наверное, метр 20, да, метр 30. Это из питомника Лантана Корана, который я снимала. Вот так вот смотрится олень. Я думаю, ночью он будет краше. Ну, довольно работает. Так, ссылки, наверное, я не буду оставлять, потому что опять скажут, что это реклама. На самом деле это не реклама. Я покупаю это все с зарплаты YouTube, которую вы помогаете мне заработать. Спасибо. Все украшения, все для дома я покупаю с зарплаты YouTube. Это правда. С этими позициями мы разобрались. А многие спрашивали, что за красивые тюли у меня висят, вот эти блестящие. Это были шторы и гирлянда. Котики погрызли. Это теперь уже... Это уже просто гирлянда, которая не горит. Барин пакет увидел. Он любит в пакетах сидеть почему-то. Гирлянда звезда. Решила заказать другую гирлянду. Сейчас я ее проверю. В виде звезд. Ой. Холодный свет, да, здесь более теплый. А теплый свет тоже, оказывается, хорошо смотрится. Мне кажется, даже лучше. Так, это очень сильно бьет по глазам. Сейчас проверим, режимы есть спокойные. Выглядит это, ну, по картинке вот так. А как выглядит по-настоящему, я вам покажу. Повторяю, покупала, делаю заказы всегда на Вальберес. Мне удобней. Именно потому, что они привозят домой. А за Озоном идти надо. И дома проверить удобней. Все-таки, знаете, да, вот теплый свет, мне кажется, он более приятный. Вот олень. Я вот специально выбирала холодный. Мне казалось, что холодный он ярче, красивее. Но вот когда вот смотришь на оленя и сравниваешь, конечно, уже другое. О, круто. Меня смущает, что он тарахтит. Красивый? Угу. Он не поместится, да, у Сони? Там буквально Не знаю. 3 сантиметра по описанию. Сделаешь нам новый камин. Угу. Красиво. Но он и отдельно будет на столе хорошо смотреться. Не на столе, а там. Вау, это что такое? Интересно. Камин. Пальцы не свадят, обожгешься. Русский человек может проверить. Ой, какой красивый. Жалко маленький. Большой стоил 5,9 тысяч. Добавишь? Нет, мне такой нравится. Я честно не помню, что это. Все, вспомнила. Просто заказ был большой, и они его доставляют частями. Это коробки для Сониного стеллажа. Мне надо теперь проверить, подойдет или нет. 31 на 31 сантиметров.
Но открою все равно возвращать не буду, даже если не подойдет. Найду применение. Цвет морская волна. Жесткое дно отдельное. Тут... это чтобы вынимать удобно было, наверное. Я там нажала запись. А то бывает такое, снимаю. А у меня ничего не нажато. Так, 3 штуки заказала. 2 по акции шли, они 2 дешевле. Вот 3 не было, не нашла. Ну, вернее, там надо поискать. Если есть 3, то дороже получается. То есть этих коробок очень много, и каждый продавец ставит свою цену. Где-то акции делают, где-то не делают, а где-то липовая акция, например, стоит 1500, одна коробка. А вам по акции, мол, за 700. Хотя красная цена у них в среднем 400 и 500 рублей. 2 по акции, 1 без акции. Где-то на 1500 тут. Все, пойдемте на 2-й этаж, сейчас соберу. Тут довольно плотно. Там внутри пластик или как картон, интересно. Мне кажется, от этого тоже стоимость может зависеть. Может казаться, что дорого, а на самом деле там вместо картона пластик, например, а он лучше. Поэтому тут уже не угадаешь. В описании редко пишут, что там внутри. По-моему, вообще никто не пишет. Там в комментариях пишут: повесьте картины. Наверное, писали те люди, которые невнимательно смотрели наши ролики или смотрели их через раз. Картины я-то как раз и сделала из полотенец «Любимый Василек». Рамки покупала, если я не ошибаюсь, в Леруа еще до нашего заселения, когда я думала о декоре, когда мы были в Леруа. Вот это вот большая рамка. Но проблема в том, что здесь не оказалось крючка. Это тоже «Любимый Василек» полотенце. Вот я порезала их. 3 картины у меня. Вот здесь должна у нас быть композиция из 3 рамок, чтобы эта стена не пустовала. Ну, буду думать. Андрей сказал, что зайдет в хозяйственный магазин и посмотрит, что можно придумать. Вот так вот классно вписались наши коробочки. Достали, посмотрели, взяли, положили. Также многие пишут: купите уже тюли. Тюли закуплены уже давно вместе со шторами. Но я не рассчитала кольца под карнизы. Тюль есть. Купить надо где-то в Икее. Просто руки не доходят. Очень много дел было. Знаете, когда заезжаешь в в новый дом, пустой абсолютно, просто себя поставьте на наше место, когда нужно и участком заниматься, а он проблемный, с этими ливнями, огород, магород, сад, круговорот, всего. Дойдут руки и сделаем. Мы никуда не торопимся. Кстати, посмотрите, какие поделки уже Соня сделала. Она очень любит лепку. Сейчас покажу. Вот Сонина поделка. Это из... Чего она сделала? Из пластилина. И отрезала что-то из фикс-прайсовских украшений, по-моему. Ну, красиво. Выставила сюда ее дипломы. Вот такой уголок. Говорили про серую стену, что она некрасивая, мрачная.
Мрачная она, потому что она была быть контрастной стеной для ярких белых картин. Но Андрей категорически отказывается забивать туда гвозди, потому что это гипсокартон. Кстати, Соня посадила 2 пятна. Надо будет вырезать и наклеить серые обои, кусок. Что-то надо будет делать. По-моему, это корректор, потому что я по-всякому пыталась уже почистить, не получается. А если что, переклеим на другие обои, да и все, ничего страшного. По-моему, их даже можно перекрасить. Ну вот, неплохо, в принципе, все это вписалось. Пока как-то так. Тюли, да, не хватает, согласна. Но видите, если мы на штангу зацепили за эту ленту шторную, то с тюлями такое не получается, слишком узкая шторная лента. Вот вся проблема у меня в этом, потому что вот прищепки надо докупить тоже. Это ж надо ехать, это же целенаправленно, не забыть. Ой, посмотрите, у нас тут видный. Посмотрите, какой красивый домик построили. Теремочек. По-моему, он еще не сдан, но он на стадии сдачи. Такой проект, по-моему, 90 какой-то. Он меньше нашего. Похож чем-то на наш, но внутри все поменьше. Для маленькой семьи там. А вот это как наш. Приятно смотреть, когда домики красивые, новые. Пройдет какое-то время, здесь будет очень красиво. Здесь дом построят на следующий год. По-моему, такой же проект, 105-й, как у нас. Как-то так. Ну, как я и думала, не подходит сюда камин. Вообще, я его покупала, конечно, не для этого камина. Ну, будем называть, да, это корпус камина. И хотела вложить сюда. Начала искать на Вальберес камины. Есть или совсем маленькие. И вот нашелся вот такой вариант. Вообще, здесь как-то мутненько получается. А вживую это прям как настоящее поленье. Не могу передать через камеру красоту. Как настоящий огонь. Очень классно. Жалко, конечно, что не влез. Очень жалко. Ну супер. Так нравится. В гостиной поставлю. Все, вот такой вот детский уголок для игр. Это спальное место. И вот сейчас стульчик сюда принести. Жалко, конечно, светильник не влез, а так было бы здорово. Посмотрю, может, еще что-то найду. Ну, а пока вот так. Муза придет, то что-нибудь придумаю. Здесь тоже надо будет на серой стене что-то сделать. Класс.
приклеила вот такие есть крючки к удлинителю. У меня удлинитель был, отдельно покупала. Вот такой вот удлинитель был. И к нему шли крючки. Вот они. Крючок, крючок. Но их недостаточно было, поэтому я их зацепила на двухсторонние скотчи. Это двухсторонний скотч мы покупаем в Фиксе. Он очень хороший, берем уже постоянно. Стоит он недорого, а качество очень хорошее. Вот. Тут много что из Фикса. Это на Валберес брала. Фикс, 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 фикс. Иванова ТД-Кор. Фикс, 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 фикс. Иванова ТД-Кор. Валберес, Валберес, Валберес. Это в Икее мы давно брали. Это Леруа. Но вот это фикс, фикс, фикс. Рамка из Леруа Мерлен. Полотенце. Любимый Василек. Разноцветная гирлянда фикс прайс. Это Валберес. А это ручная работа. В принципе, все. А это гости из Таиланда. Евгений, привет. Все. Снежинки фикс. Забыла. А это бездомыш. Вот, который белым. Вот. Рамки Леруа Мерлен. Полотенце любимый Василек. И вот рядом фикс. Воротник. Положительный. Как положишь, так лежит. Угу, хороший. Мех. Беляш, скажи всем привет. Беляш, посмотри. Ну ты чё? Беляш, прибалдел, что ли? Прибалдел? Если он будет звездочки драть, это будет плохой котик. Он мне там уже сломал, погрыз. Пошли гулять, глухой кот. Пошли гулять. Пойдем. Просто в комментариях кто-то написал, что белые коты в основном бывают, ну, у кого-то там глухой. Теперь Андрей прикалывается все время. Глухой мой котик. Ну все, вот так вот теперь. Более-менее, да? Но для завершенности нашей комнаты, конечно же, не хватает тюля и какого-нибудь красивого коврика. Я еще не знаю, какой коврик тут нужен. Я даже не интересовалась. Надо походить, посмотреть. Но это не сейчас. Сейчас других расходов много. Коврики мы потом. Я и в гостиную хочу небольшой коврик перед диваном. Больше для уюта. И Ане надо в комнату коврик. Но Соне в первую очередь, потому что у нее большая площадь. А у нас нет теплого пола, кстати. Конечно, полы не холодные, но все равно. Я помню, Соня любила лежать на ковролине у нас в гостиной в Норильске. Был ковролин, и она любила. Пушистый такой. Вот. Самое главное, чтобы было что-то пушистое. Я бы даже что-то беленькое бросила, если честно. Беленькое, хорошенькое. Будет супер. Еще говорили, нету высокого шкафа платяного. Такие вещи у нее внизу у Сони. У меня же там как бы мини-гардеробная.
Сушильня, гладильня. Я там глажу и сразу вешаю на плечики. У нас напольные вешалки. Камин, конечно, отсюда, скорее всего, уйдет. Я боюсь, что она его уронит здесь. Привет. Соня пришла из школы. Ты была у себя в комнате? Пойдем покажу. Звездочки. Вау. Вау, да? Очень красиво. Сколько гирлянды стоит? По-моему, 800. Аня, ты заходила? Она на камере такая маленькая, а в жизни такая объемная. Вообще шикарно. Аня, ты видела? Хочешь такие? Хочу. Давай закажем. Давай. Тебе тоже. Так, окно надо закрыть. Вот так. Пришла на почту. Это что? Это что? Это тюли твои. А когда полезет? Когда-нибудь. Тогда погладим. Нет, там прищепок нет на них. А это что? Посылка? А, это органайзер. Ручка. Ну и как тебе? Классно. Можно сюда вещи положить. Да. Хм. Тут дипломы. Ой, я бы сама тут жила. Можно у тебя комнату забрать? Точно нравится?